Хей, ребятки, всем привет! Сегодня мы будем снимать разные прикиды. И вот это первый прикид. Это второй, но он не очень, конечно. Третий прикид это вот такой. Напишите в комментариях, какой прикид вам больше понравился. Странный. Ну вот следующий прикид. Это я! Что своим лицом? Твоя улыбочка. Такой носик большой, такая улыбка, такие глаза огроменные, вот такие огроменные глаза у меня, оказывается, растут. Такие уши двухметровые. Что это вообще? Вот теперь то же самое, только круглое лицо. Если я с вами всегда так буду разговаривать, вам сойдет или нет? Вот еще прикид линза. Линза. Странно. Пожалуй, закончим. А если вам понравилось это видео, то влепите большой лайкосик и подпишитесь на мой канал. Нажмите на колокольчик и никогда не пропустите мои новые видео. Всем пока!